Ведущие проекта «Новый памер до Нового года» не перестают здзіўляць. На гэты раз удзельнікі апынуліся ў адной з войсковых частак, где им трэба было пройти чарговое выпрабаванне. Впереди вас ждет тропа разведчика. Конечно, пройти эту тропу на все 100% физически вы не сможете, потому что к этому нужно готовиться, но какие-то определенные элементы вы обязательно осилите. На каждом контрольном участке тропы разведчика будет стоять человек, который будет вас направлять и нужное русло, давать какие-то рекомендации и поддерживать. Но основная задача – дойти до конца всем, потому что это командное испытание. Першими до фінішу прийшли удзельнікі команды на суше. Усё ж заняткі на бегавой дорожцы приносят свае вынікі, але хоть и с тяжкостью, полосу перашкод пройшли усе. Неожиданная полоса, конечно, сложно в связи с тем, что неровности на местности, вот эти все пролазы и перепрыгивания. Конечно, тяжело дается, но мы старались. Мы прошли все этапы, мы смело и решительно. Наша команда дошла вся до финиша, да. Это самое главное. Это напоминает немножко детство, когда мы играли в казаки-разбойники, когда мы играли. Пасля паспяховага пераадолення сцежкі разведчыка удзельнікі адправіліся вырашаць наступную праблему. Спакусы паўсюду, і каб не набіраць лішнія кілаграмы, трэба ўмець адмаўляць. Навучыцца гэта рабіць дапаможа психолог Миколай Рапинчук. Наши участники на собственной шкуре испытали, что не получается просто так вот спокойно отказаться от чего-то. Особенно если это будут близкие, друзья какие-то. Вот скоро Новый год, то есть проект закончится, и на самом деле начнутся будни. Все вот праздники особенно настораживают, что же с ними будет. И для того, чтобы они могли хоть как-то противостоять вот этому внешнему влиянию, мы попробовали сегодня им показать, и дать специальные приемы, как отказывать, как защищать себя, свой образ жизни новый, который они ведут, и не вестись на манипуляции. Тяжело людям отказывать, естественно, если пытаются тебе каким-то образом, может быть, подкупить словесно или как-то угодить тебе, чтобы получить одобрение, то есть не получить отказа. Интересно было поучиться тому, как все-таки правильно себя вести в таких ситуациях. З пачатку проекта удзельнікі ўжо значна змянілі не толькі свае памеры, але і лад жыцця. Галоўнае – працягваць працу над сабой і паляпшаць вынікі. А ўжо ў гэтую пятніцу ў 19:05, акрамя дзённікаў, у эфіры тэлеканала «Беларусь-4 Брест» пачнуць выходзіць яшчэ і пашыраныя версіі рэаліці-шоу «Новый памер до Нового года». Сачыце за праектам.